Друзья, всем привет! Снимаю очередной обзор бани Королева в Скандинавии. 2,8 на 6 метров. Нестандартная ширина. Вот такой у нее оттенок конька и внешней покраски фасада. Также панорамные два окна 0,7 шириной. Топка внутри. Стеклянная дверь. Все обложено плиткой жаростойкой. Также здесь в подарок были положены дрова. Это бак для подачи теплой воды на тропический душ. Сейчас покажу самую помывочную. Здесь две стеклянные двери. Одна матовая, другая просто тонированная. Сам душ. Вот такой вот душ. Многофункциональный, тропический. Также здесь есть лейка для поливания, переключатель, холодная горячая вода, смеситель. Также установлен бак на 50 литров. Здесь есть подача как холодной, так и горячей воды. Это для того, чтобы в зимнее время можно было законсервировать тот бак, который висит в другой комнате, и можно было использовать бак, который стоит на печи. Вот такая вот Королева в Скандинавии. Не забывайте подписывать на наш канал, ставить